Дальше, да, да. Нормально. Это было жестко. У меня мама вчера утром да. заходит, говорит, ну все, мы сейчас будем уезжать. Я говорю, нет, никуда я не поеду. <laughs> и все, я... А куда хотела? Она хотела куда-то, я не знаю, по-моему, в Полтаву поехать или а. в Люботин, я так и не понял. Если поехать в Любатин, там кататься негде. Ну и да. 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 E aterrói Um mas, de dois, vai До того, как все началось, мне не страшно было. Я такой, ну, это невозможно, что в наше время, может, война просто начаться. Но ну, вот, как показалось, может. Прилетела в хатоб в крышу, э, в ту часть хатоба, то здание. Две недели я был в Харькове, потом мы эвакуировались в Львов. Я сразу сказал папе, что первым делом я беру с собой доску, это самое дорогое, что у меня есть. Я понимаю, что это рискованно, но я не могу не кататься. А Для меня катание – это самое, наверное, важное, что вообще есть. Я только это умею делать, грубо говоря. Для нас скейт – это как способ расслабиться, способ отдохнуть, отвлечься. Это, ну, мы чувствуем себя свободнее, когда катаемся. По звукам понятно – далеко, близко. И когда вот, ну, например, грубо говоря, от тебя в соседнем дворе стреляло, и ты понимаешь такие ощущения, то когда стреляют далеко и просто громко, то уже не боишься, катаешься спокойно. Оно просто раздражает, что сбивает трюк сделать, и ничего не получается. Я понимаю, что да, 24-го жизнь разделилась как бы на до и после. Сейчас другое время. Сейчас нужно думать о безопасности. Но жизнь-то продолжается, типа, ну если я не буду кататься, я просто с ума сойду. то, что снова будет наступление на хайков и усилится там вот это немного пугает, ну а там уже по ситуации. Если будет прям ну, если ну, будет прям плохо, да, да если тогда... ну тогда понятно, что куда-то поеду, скорее всего в тот же Киев тоже. Вот. До войны. Я не думал, что я буду так хотеть жить в Украине, типа. Я думал, я вырос туда и перееду просто куда-то жить в Европу. А сейчас, ну, если война закончится, когда война закончится, все отстроят. Ну, я не хочу отсюда уезжать. И, а, Сильнее начал чувствовать, где мой дом. Потому что я уехал из Харькова не по своей воле на два месяца. Я так скучал за ним. Вот просто выйти, пройтись по этим улицам. Ну вот, это, это прям мой дом, мое родное место. Я чувствую, что я вот тут вот в своей тарелке.